Капец, там ветер вообще. Сейчас выключу свет, посмотрю. Там что-то так трещит вообще. Вообще трещит. Там все трещит на улице, прям как... Я сейчас это... Там дождь идет. Вон антенна сырая, окна сырые. Это ужас какой-то. Антифита антенна не упадет. Шатается все. Закрыл штору. Ой, погода, конечно, ужас. Всем привет! Сегодня у нас пятница. Вот так все плохо на улице. Дождь сильный. Но я еще, знаете, что заметил? Я заметил то, что вот там вот все упало. Все просто вывалилось. Вон там вот эта фанера. Но я надеюсь, она не сгниет. Она хотя бы... Хорошо, что она, видимо, оперлась на стол. Там стол стоит. И вот поэтому она до конца не упала. Ну пускай я сегодня уж не пойду никуда. У меня сегодня вообще 37,3 утром. Сейчас время у нас уже 7:33. Поэтому не буду я сегодня никуда выходить. Там такой еще дождь, там такой ветер вообще. Вчера только ветер был, сегодня еще дождь добавился. Не, ну вчера дождь вечером капал. Но сейчас вообще просто. Хотя ветер уже потише, ребят. Он тоже сильный, но прям вот сильнейший. Ну немножечко прям потише. А я вот стою и чувствую, вот прям как само стекло отдает холод. Хотя на улице сколько градусов? +3, что ли? Сейчас вообще +6 должно быть вроде опять или +5. Ну хорошо, что я там вот заклеил вот этот градусник. Туда хотя бы вода не будет попадать. Плохо видно, я, конечно, понимаю, что плохо видно. Просто еще только утро. Поэтому так, качество плохое. Вот ни одного животного на улице не вижу. Обычно то куры ходят, то собака ходит. А, вон курочки ходят около сарая. Ну и то все в кучке. Что они там мокнут-то? Зашли бы в сарай и все. Там калитка, что-то нормально. Ну, короче. Фанеру, может, потом поправлю когда-нибудь. Так не сегодня. Я тут белочку уже давно не показывал. Показываю. Сидит. Надо у нее воду поменять и корм насыпать. Корм я и открыл с этими. Сейчас. Вот такой я открыл корм. С травами, злаками, фруктами, овощами и ягодами. Вот такие просто она обожает. Там, короче, кукуруза, какие-то, я не знаю, чечевица, что ли, круглая, мелкая, еще какие-то штуки. Ну, я так понимаю, там еще есть... Да что такое? С голосом. Но я так понимаю, что еще там есть какие-то... Ну, короче, там еще есть банановые чипсы, бананы прям сушеные. И вот это прям очень прикольно, она их так любит. О, она упала вроде бы. Она вот здесь зацепилась и упала. Что творит? Ну, короче, ромашки, ну, в общем, цветы здесь, вот эти зеленые штуки круглые, видите, да, это, я думаю, не похоже на какие-то брокколи смятые. Хотя не знаю.
и какие-то штуки еще стручковые. Вот я сейчас насыплю на утро. Ну, банановые чипсы здесь очень редко попадаются, вот прям по 2 штучки только, и все в пачке. Ну, я подозреваю, почему. Наверное, потому что они как бы сладкие, да, а сладкое им, ну, как бы много и нельзя. То есть, если бы они каждый раз попадались бы, ну, у белок тоже может быть у дегу диабет, Поэтому вот, чтобы такое предотвратить, добавляют мало бананов. Ну вот, зато много полезных злаков, фруктов, овощей. Здесь что, травы. Я вот сейчас как эту дверь открываю, она вот здесь вот ползла вот так и упала опять вниз. О, господи. Время уже вот столько. Утро такое. Вот вы спрашиваете, наверное, откуда эти шары, что они тут висят уже так давно. Они висят здесь прошлую субботу, просто прошлую субботу в моей, ну, где я, короче, преподаю, был последний звонок. Шары просто некуда девать. А я уже собрал, вчера взял громаднейший пакет. Как, я не знаю, переезжаю как будто. Положил туда свой вот этот вот штатив с лампой. Ну, короче, мы собирались что-то там снимать, потому что освещение в классе плохое, потому что погода, сами видите, какая. Вот. Ну, там текст мне говорить надо было. Ну, мы вчера, слава богу, сняли немножко. Поэтому сейчас я белки в воду еще поменяю. Я вот эту штуку железную чищу. Вот это, видите, налет, это от воды такой. Но я ее чищу вот каждый раз, вот, ну, может быть, там раз, каждый, может, 3 недели я чищу. Вот просто потому что, когда вот начинается именно, так скажем, генеральная уборка у нее в клетке, я вот эти штуки протираю, вот здесь вот щельки, вот здесь вот все протирают пылью, вот здесь вот все протирают пыли, то есть, и вот уже чищу все. И колесо тоже. Там волосня. Ну, потому что вот она бегает, от нее пух летит. И вот постоянно этой клетке забивается. Воду я налил, она, кстати, теплая. Из крана я налил теплой воды. Она, кстати, вот свежая, ничего не кипяченая, просто теплая. Ну и не холодная, потому что... Кстати, ребят, я вот хотел еще на прошлой неделе, что ли, тут где-то яблоки лежали, такие хорошие, прям тоже из магазина. Ну, как я знаю, им тоже можно заготавливать какие-то вот там овощи, фрукты, сушить, да. Я вот хотел посмотреть, вот как белки, допустим, яблоко высушить, чтобы его потом давать. Ну и, конечно же, ребят, они, вот когда еще вторая белка была живая, они вот просто обожали палочки от дерева вишни. Вот, то есть тоже в клетку им клали, смотри, как капельки висят. Видно, да, беленькие? Мы им в клетку клали, они ели, просто их обгрызали. Ну, то есть им нравились эти веточки. А сейчас уже я давно им ветки не даю. Они еще ели, ой, господи, ветки от смородины. Ой, вот. В общем, все ели. Но кроме выпечки, конечно, выпечка, хлеб, это все сухари, ничего я ни в коем случае не даю, потому что, ну, насколько я знаю, там присутствует много тоже сахара, но не только из-за этого, там еще много соли, ну, смотря какая выпечка, да. Ну и, конечно же, то есть тоже от этого может развиться тут та самая болезнь, про которую я говорил, да, несколько минут назад. Вот. Ну и, конечно же, если вот сушить, допустим, яблоки, да, или что там, то, конечно же, давать их можно будет, но понемногу, потому что много тоже нельзя. А палочки мы срывали даже зимой, свежие такие, с улицы. Ну, не только зима, ну, они, конечно, еще потом полежали, да, чтобы они там внутри это не мерзлые были. Вот. Вот так поставлю вам. Смотрите на погоду. Ну, короче, ничего некрасиво будет. Это у меня школа разваливается, ну, не просто от фанеры, вся дерево вот это здорово. Ну и, короче, про что я говорил вам.
про то, что... Про что? Я забыл, про что я вам говорил. Ну, короче, про улицу. Вот, короче, они немножко размораживались, эти веточки, ну, потому что вы знаете, что в ветках все равно есть вода, и она зимой замерзает. Вот. Ну, как бы вы знаете, в деревьях как вода, не прям как это, ну, знаете, мелкая такая. Ну, ой, вода уже. Ну и короче, вот такие дела. В горле реально что-то першит. Поэтому можно, конечно, запасти как с осени, да. Но я помню, мы вот купили эти палочки, я даже снимала во влоге. Была распаковка с Озона. Вот, ну там, короче, сигнализация. Господи, пакет, ты меня напугал. Там была сигнализация тут пожарная, да, вот она мне где-то здесь лежит. У меня же сколько пожарных сигнализаций-то всего? 4, да? Одна дома висит на кухне, другая висит в другом доме для безопасности положено. Как вот по школе, да, только вот в другом доме. Дальше что? Дальше в школе висела, она у меня дома здесь лежит, и еще у меня одна лежит в коробочке. Тоже с батарейкой. Вот, то есть все есть. Ну и, короче, это... Вот я помню, мы вот, помните, да, я когда еще распаковку делал, вот эти палочки мы тоже заказали вроде бы. И в итоге-то палочки, они хоть и закрыты были, и открыты были по-всякому. И в итоге они прям вот совсем, я не знаю, дня через 3 стали плесневеть. Я не знаю, может быть, они на складе лежали долго, может, они не свежие были. Но потому что так быстро и при хорошем условии хранения, ну, они не могли бы. Нет, они могли бы Ой, господи, промокнуть. С этим дождем я уже с ума схожу. Не могли бы они так быстро заплесневеть, значит, они были плохие.